У Могилеве у транспортное им здорово загинул Жихар областного центра. Аварія отбылась ночью на улице Крывулина. дома номер 19 автомобиль Peugeot рызался у грузовик Скани, спал прицепом, який стоял на краю проезжей части. По словам инспектора УДАИ, водитель автомобиля обрал небеспечную для себя худкость и, как выник, не справился с керуванням. У вынику ДТЗ пассажир легковушки отримав травмы, от яких помер на месте. По информации, держ у отношенных до водителя заведена криминальная справа.